Привет, привет. Вы на канале Тебе. И с вами Милана. Привет, привет. Привет! Мелания вас приветствует! Привет, привет. Это кровать. Кровать. Ту-ду. Сегодня мы расскажем о таком чудесном поезде от фирмы CUBIKA. Это новая фирма, которая производит развивающие деревянные игрушки из экологически чистого материала. Миласька, открываем! Миланя сама выбирала себе подарочек. Этим видео мы открываем серию видео-обзоров игрушек от фирмы CUBIKA. Начнем с поезда. Вот такая чудесная коробочка из поезда. Горы, Карпаты. Приятель. Да. Пойди. Ту-ду. Тю-тю. Ну, приступаем к распечатыванию. Приятель. Коробочка очень красивая. На подарок будет то, что надо. Вау! Давай, открываем. Вот тут я хочу сама. Я сама хочу. Давай сама. Вот и выехал наш поезд. Такой длинный. Миланя, как тебе? Нравится. Миланя начала разбирать последний вагон. Вот. Здесь были такие ботенки. Вот. В ботенках цилиндрики. Еще. Серия конструкторов от фирмы CUBIKA примечательна тем, что эта серия вся развивающая. Все игрушки деревянные, изготовлены из экологически чистых материалов. Цвет игрушек нежный, приятный, неброский, красивый. Вот Мелания почти разобрала наш поезд. И конечно, возьми. Все вагоны прицепные. По желанию можно делать короче или длиннее ваш поезд. Миланин поезд отправляется. А ну давай подумаем, еще сюда вот розовый надо. А, туда. Сюда. Да. Ботенок. Ага. Мелания собирает все цвета в точности, как на рисунке. Не зевай! Это кто так делает? Не, давай.
Давай, мама поможет. Ты бочоночки будешь собирать сначала, да? Собачоночки. Да, ищем бочоночек с такой дырочкой на донышке. Вот такой. Видишь? Такой. Зачем? Он с магнитом, он будет держаться. Вот еще один такой. Прикрепляем вот сюда. Раз, и он сам встал. Это. Еще надо девочек. Девочек. Цилиндрик надо, да? Надо цилиндрик вот такой. Угу. Цилиндрик. Давай. Давай. Вот сюда. Вот сюда. Сюда. Ой. А ты бы сначала поставил бочоночек вот здесь. Видишь? Раз. Давай, давай. А вот есть. Давай, давай. Вот такой чудо-паровозик у нас получился. Да. Тебе понравился твой паровозик? Да, вот так. Классный? Будешь собирать его еще? Да. Да. Давай еще, мама. И еще будем собирать? Да. Ну, в общем, по реакции Милани можно понять однозначно. Конструктор классный. Да? И мы будем с ними играть еще очень-очень долго. Спасибо, наши дорогие зрители, что были с нами. Оставайтесь с нами на Барбариска ТВ. Подписывайтесь. Да, и с вами будет Миланя. И да пребудет всем счастье. До свидания. Бай-бай.